Здравствуйте, вы смотрите новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Украине необходима помощь ЕС и США для усиления контроля над границей. Об этом сообщил президент Украины Петр Порошенко канцлеру Германии Ангеле Меркель. Во время телефонного разговора глава государства рассказал об основных принципах имплементации плана урегулирования ситуации на востоке Украины. Со своей стороны Киев будет придерживаться взятых на себя обязательств, подчеркнул Петр Порошенко. Напомню, вчера депутаты приняли постановление о демаркации границы с Россией. Ну а сегодня народные депутаты заслушают отчет главы Национального банка Украины Степана Кубева о проделанной с марта по июнь текущего года. Какие вопросы планируют рассмотреть парламентарии, знает наш корреспондент Вера Свердлык. Она на прямой связи со студией. Доброе утро, Вера. Какова повестка дня Верховной Рады? Доброе утро, Катя. Тема обороноспособности остается приоритетом в работе парламента. Сегодня депутаты попытаются проголосовать за уже обговоренный ранее законопроект о повышении до 60 лет максимального возраста пребывания военнослужащего в запасе. Во втором чтении сегодня ни одного документа. В первом чтении их пять. Среди них о социальной и правовой защите военнослужащих. Им планируют давать дополнительные отпуска. И в конце сегодняшнего рабочего дня депутаты планируют планируют обратиться к ОБСЕ, Совету Европы, Генассамблеи, Совбезу ООН с просьбой о том, чтобы исключить из этих международных организаций Российскую Федерацию. Вот такие планы у депутатов на сегодняшний рабочий день. На эту минуту заседание еще не началось, поэтому пока что у меня все. Катя, передаю слово тебе. Спасибо, Вера. Следим за событиями вместе и ждем от тебя следующих включений. Накануне четыре бойца батальона «Айдар» погибли во время боя под Луганском. Украинские силовики атаковали боевиков, которые понесли большие потери. Об этом на своей странице в фейсбуке сообщил секретарь СНБУ Андрей Поруби. В бою положили жизни солдаты 24-го батальона территориальной обороны «Айдар», сформированного из бойцов самообороны Майдана. Андрей Поруби призвал помолиться за героев. Украинцы с оружием в руках борются против врагов, пришедших извне, отметил глава Украинской православной церкви Киевского патриархата Патриарх Филарет. Он убежден, для защиты от российской агрессии необходимо закрыть границу и ликвидировать террористов. Патриарх призвал всех жителей Донбасса не убивать своих сограждан, но выгнать тех, кто пришел из-за границы воевать за деньги. Патриарх подчеркнул, что призывает не к убийцу, не к убийству, а к защите от террористов. Защита от врагов, пришед на нашу землю это защита своего Отечества. Великая жертва ради ближнего. Прокурор Киева и три его зама временно отстранены от должности. Причина требования представителей правого сектора, пикетировавших Генеральную прокуратуру. Участники акции Уверены. Прокурор Киева Николай Герасимюк фальсифицировал уголовные дела в отношении мирных протестующих. Отмечу ранее, исполняющий обязанности прокурора Украины Олег Махницкий отмечал, Николай Герасимюк во время событий на Майдане в органах прокуратуры не работал. Более того, его приняли на должность по рекомендации лиц, непосредственно имеющих отношение к Майдану. Основная версия взрыва на газопроводе Уренгой Помары Ужгород террористический акт. Об этом заявил министр внутренних дел Арсановаков. По данным главного управления МВД в Полтавской области пожар, возникший вследствие взрыва, был оперативно ликвидирован. Пострадавших нет. В результате из газотранспортной системы потеряно до 10 миллионов кубических метров природного газа. Как сообщили телеканалу БТБ, в Укртрансгазе поврежденный участок трубы перекрыт на компрессорных станциях с двух сторон. Поток газа переведен на параллельную ветку трубопровода, поэтому происшествие не повлияло на транзит голубого топлива в страны Европы. Это подтверждает и оператор ГТС Словакии Эустрим. В свою очередь глава нафтогаза Украины Андрей Коболев заявил, что меры безопасности будут усилены на всех объектах отечественной газотранспортной системы. Соединенные Штаты ужесточили условия экспорта для пяти российских компаний. Среди фирм, попавших под ограничения, оказались производители и поставщики высокоточного оборудования для оборонной и космической промышленности. В частности, Вашингтон ввел санкции против холдинга «Вентелеком» поставляющего оборудование для Минобороны России, специального конструкторского бюро Института радиотехники и электроники, создающего приборы для космических исследований. Экспортные условия также ужесточили для Академии безопасности бизнеса компании «Нуклин» и насосы Ampic. Основанием для введения санкций послужило то обстоятельство, что Бюро промышленности и безопасности по независящим от правительства США причинам не смогло провести достаточную тщательную проверку организации на предмет выявления конечного пользователя, приобретаемой ими продукции. Украинская вышиванка. Именно так называется лучшая памятная монета 2013 года. НБУ ввел ее в обращение 20 августа в канун Дня независимости Украины. Монеты олицетворяет национальную самобытность и единство украинского народа. Виктория Попович продолжит. Награду «Лучшая монета» художник Владимир Таран получает не в первый раз. В прошлом году его работа «Евро-2012. Украина-Польша» тоже победила в конкурсе. Как говорит автор, формула такого успеха ему неизвестна. Просто он попадает в точку актуальностью идей. Так получилось и в этот раз. Монета «Украинская вышиванка» запала в сердца многих граждан. Своими орнаментами и цветовой гаммой она воплотила традиции каждого региона Украины. И хотя монета номиналом 5 гривен вышла тиражом в 30 тысяч штук, а номиналом в 10 гривен 5 тысяч штук, их очень очень быстро раскупили. Довольно большой был тираж, и мне, как автору, нужно было еще пару монет, но я немного позже обратился. Даже в Национальном банке я не смог ее даже из резерва взять. Ее не было, просто не было даже в резервах. То есть она настолько быстро разошлась, уникально, знаете, мгновенно разошлась. Конкурс «Лучшая монета года Украины» традиционно проходил в два этапа. Победители выбирали в номинациях «Лучшая монета года», «Уникальное идейное решение», «Лучшее художественное решение». В первом раунде финалистов определяли простые украинцы. Голосовать можно было в территориальных управлениях Национального банка Украины, в банках-дистрибьюторах НБУ, а также по интернету. Во втором раунде путем тайного голосования лучшей работы выбирала специальная комиссия из 23 экспертов. В ее состав вошли специалисты Национального банка Украины, банкнотно-монетного двора НБУ, а также члены экспертного совета по вопросам дизайна памятных монет Украины. В номинации «Уникальное идейное решение» победила монета «Материнство», за которую отдали 16 голосов. В номинации «Лучшее художественное решение» победила монета «Дрофа», за которую отдали 11 голосов. За яку віддано 11 голосів. В этом году победители конкурса – не просто красивые монеты. Они несут в себе глубокий смысл, отображают социальные проблемы страны. А некоторые изготовлены в новой технике. На монетах появились цветные элементы. Если взять прошлый год, то я думаю, что он знаковый в том, что мы начали и освоили новую технологию. Там по печать. И мы уже отдельные серии монет, в частности, монеты дрофа, вышиванка с обратной стороны. Еще мы отдельно выпустили жетон «Национальный банк будущего» именно эту технологию. За 2013 год Нацбанк выпустил 42 наименования памятных монет. Тематика разносторонняя. Некоторые посвящены старинным городам Украины, 10 монет – событиям Великой Отечественной войны. Именные монеты отчеканили в память об исторических персоналиях Николая Амосове, Ольге Кобылянской, Несторе Махно. Виктория Попович, Владлен Ноль, Сергей Савчук, БТБ. Ну а далее на БТБ анонс. Оставайтесь с нами и до встречи. Кабинет министров планирует рассмотреть законопроект о совместной с эксплуатации и модернизации украинской ГТС. Управление Верховного комиссара ООН по правам человека выпустит третий доклад о ситуации с правами человека в Украине. Посол США в Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе Даниэль Байер расскажет о пропавших восьми наблюдателях. После исчезновения 29 мая на востоке Украины они до сих пор не вышли на связь. Запланировано подписание соглашения об учреждении трехсторонней бригады вооруженных сил между Украиной, Польшей и Литвой. О первых итогах внешнего независимого оценивания и перспективах проведения ВНО в Донецкой и Луганской областях расскажут в Украинском центре оценивания качества образования. Испанский король Хуан Карлос подпишет закон об отречении от престола, принятый Сенатом. Коронация принца Филиппа состоится 19 июня.